Замочек. Что? Прятать. О, дождь начинается. Олег их укрывает. В домиках не укрывает. О, еще один бежит. Бежит, бежит, бежит. Ага. Егор самый закаленный, что ли? О, ураган. Я не знаю, дальше нет. Просто держите таблетку. Никакой подушку тоже. О, в доме-то хорошо. Да, Тима? Рядом ураганище. Это черепица. До нас дошло. Офигеть! Жесть! Ураган к нам пришел. Вот так сядь, скорее садись, скорее садись. Думали, не придет. Это у нас кто-то. Ой-ой-ой. Это жесть, просто не передать словами. Ой, это же до меня достает. Елка бедная. Я понимаю, что будет. Сейчас будет вторая волна. Понимаю. Привет, бежим пока. Слушайте, он как полетел, так и покушал. Там тоже капает. Сейчас радуга. Пошел. Молния О, гром гремит. Пацаны, главное оставаться тут, нас не намочить. Тимура, сделать этим. вот за этой Есть у теневой этого. подушкой стоит. На моря этот. Вырезать. Что, прошло 5 минут, все промыла, просушила. Сейчас вторая волна. Свежесть только воняет.